Всех приветствую в цеху канала Баллады о рыбалке. Ребят, сегодня я сделаю планктон. Кстати, по вашим же просьбам, по вашим вопросам. Для ловли толстолоба на платных озерах и ставках. Почему именно акцентирую внимание на этом? Это особенная почва, да, для большинства водоемов. В чем прикол? Когда рыбаки катаются на озера, ставки, прочие платники, да, то есть они имеют свойство там выбрасывать в огонь разные прикормки, там малины, клубники, сливы, шоколады, и пошло-поехало, да, то есть со сладкими вкусами. Рыба со временем привыкает к этому. Вот, и это также касается водоемов, вблизи которых растет обильная растительность цветовая, ну, либо там поля, там, например, там где гречка растет, или рапс, или еще чего-то, и цветет, то бишь медоносы. Вот, и моя задача была дать вам рецепт, который объединит там в одной, условно говоря, специи, да, то есть все наклонности к сладким вкусам. Я вам сегодня этот рецепт расскажу и поделюсь. Вот, смотрите дальше. Итак, приступим. Для данного рецепта я буду использовать рисовую муку, кукурузную муку, гороховую муку, макуху. И вот самое оно, кто знает, кому пятерку поставить, это корица. Ребят, это именно то, что будет вам позволять полностью вписываться в концепцию сладких вкусов. Итого в целом, да, то есть не распинаясь там а-ля банан, а-ля яблоко, а-ля вишня и так дальше. Вот этой простой специи будет достаточно с головой. Для чего я добавляю макуху? Макуха дает необходимую концентрацию, необходимый объем, получается, белка и жира. Один из самых важных составляющих в данном рецепте. Вот, рисовая мука, она разрыхляет, она дает рассыпчатость. Ну, кукуруза, сами понимаете, да, и горох тут тоже объяснять не буду. Это классика, собственно говоря. Итак, поехали. Мешаем. Начинаем с рисовой. Ее нам нужно будет 250 граммов. У нас есть такая старая добрая наша мерная емкость. На самом деле вы можете делать и меньшие порции, в зависимости от того, сколько вы чего хотите приготовить. Вот, я готовлю где-то примерно на 20 бочонков, потому что я завтра собираюсь идти на рыбалку. Вот, поэтому я делаю достаточно много. Можете делать меньше. Так, следующее у нас будет макуха. Минус ее в том, что она у меня чуть-чуть стала влажной. Но ничего. Так, это у нас 150. А теперь тем больше. Есть. 250 тоже мы ее добавляем. Вот так. Назад. Есть. И теперь добавим гороховой муки. Гороховой здесь тоже у нас идет стаканчик. Другими словами, 250. Оп. Блин, вы знаете, я забыл добавить, что сюда еще идет сухое молоко. За что прошу прощения. Так, а вот кукурузной муки мы добавляем сюда 400 грамм. 400 грамм. Напоминаю, в объемных единицах, в мерных емкостях. Не по весу, по объему. 250. Все, есть.
Так, пойду я наберу сухого молока. 250 грамм. Тоже идет сюда. Видите, пропорция плюс-минус в этом рецепте равномерная. Так, и последнее, это корица. Корицы мы добавляем 100 грамм. Итого у нас получается следующее. 250 грамм рисовой муки, 250 грамм гороховой муки, 400 грамм кукурузной муки, 250 грамм сухого молока, 250 грамм макухи и 100 грамм корицы. Теперь мы это дело будем перемешивать аккуратненько, не спеша. Убедитесь, что помешаете равномерно и что у вас не будет комочков. Если есть комочки, давите их. В основном комочки появляются, если что-то из ваших составляющих сыроватое. Старайтесь этого избегать. В моем случае немножко подсыревшая была макуха, но на этом объеме это будет не сильно критично. А в целом, чем более сухая мука и составляющие, тем более качественная бочечка будет у вас. Вот, гляньте, как хорошо оно все у нас равномерно получается. Все готово. Теперь будем делать бочонок. Кто не знает, как это делается, покажу еще раз. У нас есть футляр для насыпания муки. Вот так он выглядит. Есть пресс для прессовки. Наша задача засыпать сюда составляющие, придавить его поршеньком и поставить на вот эту емкость. И вот этой вот ручкой по принципу домкрата его сдавить до состояния бочонка. Никакие жидкости здесь не применяются. Он идет полностью сухой. Давим и смотрим, что получится в итоге. И вот получился у нас такой бочонок. Такой красивый шоколадный бутерброд. Все. Ловите, пробуйте. Я обязательно вам тоже покажу, когда сейчас начнется сезон, через 2 недели, успехи этого всего дела. А может и завтра покажу. Я тоже решил выйти на пруд, побросать, хотя еще рано, толстолоб не гуляет, но я попробую. Вот такая бочечка, видите? Красивая, классная, ровненькая. Удачи, ребята. Подписывайтесь, ставьте лайк. Не забывайте, для вас минута дела, для нас приятное продвижение. И до новых встреч, до новых секретов.